Мантра, слово манас это ум, а трая очищение это санскрита. Да. Маха мантра это значит великая, самая великая из всех мантр, то есть могущественнейшая мантра, вибрация, которую пели все великие музыканты, Битлз, Джордж Харрисон, Илон Честер, шедевр 21 века и так далее. Разумные люди, они поют мантры, там, Рефлекс, Сати Казанова, Битлз, вот все знаменитости, они поют, они знают, в чем вся любовь, в звуке, да. Поэтому, дорогие друзья, можно слушать, хлопать в ладоши, снимать на видео, смотреть дома и наслаждаться, очищаться, да. И вдохновляться. Мы поем с барабанами, караталами, цимбалами. Можно хлопать в ладоши, очень благоприятно. Итак, мы продолжаем. Харе Кришна, повторяем, горе не знаем. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рам, Рама Рама, Харе Харе. Не хватает, металла не хватает. Металлистам. Харе Рама, Харе Рама. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама. Еще раз. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Shrivar Harnam Sankirtan ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Jai Gaura Premanande. 3 минуты, да? Jaya Doya Nitai Jaya Shachi Sutta Jaya Doya Nitai Jaya Shachi Sutta Jaya Doya Nitai Shachi Sutta Jaya Doya Nitai Jaya Shachi Sutta Jaya Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare